Самая большая река на планете когда-то текла в противоположную сторону. Не метафора, не преувеличение. Амазонка, которая сейчас несет свои воды на восток в Атлантический океан, миллионы лет назад текла на запад, в Тихий. Геологи нашли доказательства, и от них никуда не деться. Но это лишь начало, потому что на Земле есть реки, которые разворачиваются дважды в год. Реки, которые текут одновременно в два океана. Реки, которые вообще не должны существовать, но существуют. И одна река, которую люди развернули вручную, потому что она убивала целый город. 5 рек, 5 историй. Каждая ломает представление о том, как устроена вода на этой планете. Самое невероятное в конце. Поехали. Первая река – Амазонка. Река, которая развернулась. Амазонка – это не просто река, это 20% всей пресной воды, стекающей в мировой океан. 6900 километров длины, бассейн площадью 7 миллионов квадратных километров. Это размер Австралии. Она начинается в перуанских Андах на высоте 5000 метров, где тающие ледники дают первые ручьи, а заканчивается устьем шириной 320 километров, которое выбрасывает в Атлантику столько пресной воды, что океан теряет соленость в радиусе 160 километров от берега. Все логично. Горы на западе, океан на востоке. Вода течет вниз. Так было всегда. Только вот нет, не всегда. В 2006 году геолог Рассел Мейпс из Университета Северной Каролины в Чапел-Хилл изучал осадочные породы в центре Южной Америки. Он искал минеральные зерна, которые река выносит из Анд в Атлантику, чтобы понять, с какой скоростью перемещаются осадки. Работа рутинная, тысячи образцов, месяцы лабораторного анализа. И вдруг результат, который не укладывался ни в какие рамки. В центральной части бассейна Амазонки обнаружились зерна циркона возрастом до 2 миллиардов лет. Проблема в том, что цирконы такого возраста могли прийти только с востока, из древних горных структур Центральной и Восточной Южной Америки, не с запада, не из молодых Анд, которым всего 60-70 миллионов лет, с противоположной стороны. Мейпс сам описал свою реакцию так. «Мы ожидали увидеть молодые минералы из Анд, но по всему бассейну возраст минеральных зерен указывал на конкретные места в центральной и восточной части Южной Америки. Если бы Амазонка всегда текла с запада на восток, эти древние минералы не могли бы оказаться там, где их нашли. Единственное объяснение – когда-то река несла их в обратном направлении, с востока на запад». Мейпс и его научный руководитель Дрю Коулман восстановили картину. Между 145 и 65 миллионами лет назад, в меловом периоде, когда Южная Америка и Африка еще расходились после распада суперконтинента Гондвана, на востоке континента поднялись горные возвышенности. Они образовались в зоне разрыва тектонических плит и создали наклон, который гнал воду на запад. Проамазонка текла задом наперед по отношению к тому, что мы видим сегодня. Она начиналась на востоке и впадала в Тихий океан. Потом начали расти Анды. Тихоокеанская плита Наска столкнулась с южноамериканской, и вдоль западного побережья начал подниматься горный хребет. Он перекрыл западный выход реки, вода начала скапливаться. Между Андами и древним горным поднятием в центре континента, так называемой дугой Пурус, образовалось гигантское озеро-болото, Мегаветленд, который по площади был в 20 раз больше современного Пантанала. Это было одно из крупнейших пресноводных скоплений в истории Земли, и оно существовало миллионы лет. Тем временем восточные возвышенности разрушались, эрозия неумолимо стачивала их, уклон менялся. В какой-то момент вода прорвала дугу Пурус и хлынула на восток. По словам Мейпса, последний этап разворота произошел всего 5-10 миллионов лет назад. «В геологическом масштабе это очень быстро», — сказал он, — «как щелчок пальцами. Амазонка переключилась с одного океана на другой». Коулман добавил, бассейн Амазонки настолько плоский, что наклон в любую сторону может изменить все кардинально. Это правда. Средний уклон Амазонки на большей части ее длины менее сантиметра на километр. Достаточно сдвинуть рельеф на несколько десятков метров, и тысячи кубических километров воды поменяют маршрут. В 2010 году международная группа ученых
Шепхард, Мюллер, Лю и Гурнис опубликовала в журнале Nature Geoscience компьютерную модель, которая показала, что разворот Амазонки был вызван не только ростом Анд, но и глубинными процессами в мантии Земли. Движение южноамериканской плиты на запад над холодными плитами океанической коры, погруженными в мантию, создавало динамическое проседание поверхности до 40 метров за миллион лет. Это проседание сначала сформировало мегаболото, а потом позволило воде найти новый путь на восток. Земля буквально наклонилась, и река потекла в другую сторону. До этого открытия ученые знали, что отдельные участки рек меняют русло. Местный приток поворачивает из-за оползня, старица отрезается от основного потока. Это нормальная геоморфология, ничего экстраординарного. Но чтобы целая речная система длиной в 1000 километров, несущая 1/5 часть всей пресной воды планеты, полностью переключилась с одного океана на другой, такого не предполагал никто. Это было все равно, что обнаружить: Нил когда-то впадал не в Средиземное море, а в Индийский океан. Масштаб не укладывался в голове. Но самое поразительное даже не сам разворот, а его последствия. Когда Амазонка хлынула на восток, она принесла с собой воду, осадки и питательные вещества с Анд. Этот новый поток создал крупнейшую речную экосистему на Земле. Амазонские дождевые леса, в которых обитает 10% всех известных видов живых организмов, существуют во многом благодаря тому, что река развернулась. Если бы Анды не выросли, если бы восточные возвышенности не разрушились, если бы мантия не качнула континент, Амазонка текла бы в Тихий океан, а на ее месте, возможно, была бы саванна. Самый богатый биом на планете – побочный продукт геологического разворота. Амазонка это сделала. И если это смогла сделать крупнейшая река мира, что мешает другим? Вторая река – Тонлесап. Река, которая не может решить, куда ей течь. Камбоджа – центр Юго-Восточной Азии, страна храмов Анкора, рисовых полей и одного из самых странных гидрологических явлений на планете. Здесь находится Тонлесап, крупнейшее пресноводное озеро в Юго-Восточной Азии, и река с тем же названием, которая соединяет его с Великим Меконгом. Длина реки всего около 100 километров. Масштабы скромные, но то, что она делает, не делает ни одна другая река в мире. Тонлесап меняет направление течения дважды в год, полностью, на 180 градусов. С ноября по май, в сухой сезон, Тонлесап ведет себя как нормальная река. Вода течет из озера на юг, в Меконг, вблизи Пномпеня. Логично. Озеро выше, река ниже, вода идет вниз. Все по учебнику. В это время озеро мелеет, сокращается до примерно 2700 квадратных километров, средняя глубина около метра. Местами дно видно с лодки. Плавучие деревни садятся на мель, рыбаки перебираются на сваи. Потом приходит муссон. И все меняется. С июня по октябрь, когда тибетские ледники тают, а тропические ливни обрушиваются на водосбор Меконга, Великая река разбухает до чудовищных размеров. Ее расход в период пика достигает 500 тысяч кубических футов в секунду. Меконг подходит к точке слияния с маленькой Тонлесап и оказывается настолько мощнее, что буквально продавливает ее обратно. Тонлесап начинает течь вверх по своему же руслу, на север, обратно в озеро. Масштаб этого события невозможно переоценить. Озеро вырастает с 2700 квадратных километров до 16 тысяч, почти в 6 раз. Глубина с 1 метра до 9. Леса, поля, дороги уходят под воду. Дома, стоящие на 12-метровых сваях, которые в сухой сезон выглядели нелепо, оказываются по окна в воде. Целые деревни, построенные на плотах, начинают дрейфовать. Людям не нужно спасаться от наводнения. Наводнение – это их жизнь. Они к нему готовы, они его ждут. Подпишитесь на канал, если еще не подписаны. Потому что следующая река ломает вообще все правила гидрологии. Она течет из одного океанского бассейна в другой. Прямо сейчас, пока вы смотрите это видео. Но сначала закончим с Тонлесап. Потому что самое важное не в том, что река разворачивается, а в том, что от этого разворота зависит существование целой нации.
Вместе с водой Меконг загоняет в озеро миллионы рыб. Тонлесап превращается в гигантский природный инкубатор. Рыба нерестится, кормится, растет. Когда в ноябре муссон отступает и давление Меконга ослабевает, река возвращается к нормальному направлению, и вся эта рыба уходит обратно вниз по течению. Камбоджийские рыбаки ловят ее на выходе. Ежегодный улов от 180 до 250 тысяч тонн. Это больше 60% всего животного белка, который потребляет население страны. Тонлесап не просто озеро, это кормушка 15 миллионов человек. Кхмерская империя знала об этом тысячи лет. Исторические источники свидетельствуют, что строители Ангкор-Вата использовали обратное течение Тонлесап для транспортировки каменных блоков вверх по реке к месту строительства. Течение несло камни бесплатно, без валов, без рабского труда. Вода работала на империю, создавшую самый большой религиозный комплекс в мире. Каждый ноябрь, когда река разворачивается обратно и начинает течь к Меконгу, Камбоджа празднует. Бон-Ом-Тук – водный фестиваль, трехдневное национальное торжество с лодочными гонками на реке в Пномпене. Миллионы людей приходят на берег. Это единственный в мире государственный праздник, посвященный тому, что река передумала, куда ей течь. Но в последние годы праздник стал тревожным. 11 плотин, построенных на Верхнем Меконге в Китае, и еще 2 в Лаосе, задерживают триллионы литров воды. Муссоны слабеют из-за изменения климата. Разворот Тонлесап становится все менее выраженным. В 2020 году эксперт по Меконгу Брайан Айлер из Стимсон-центра зафиксировал, что уровень воды в реке ни разу не достиг 5 метров, порога, необходимого для полноценного разворота. Озеро не наполнилось, рыба не пришла в нужном количестве, рыбаки вернулись с пустыми сетями. Если разворот прекратится, а ученые допускают такой сценарий, Камбоджа потеряет основной источник продовольствия. Река, которая кормила цивилизацию тысячи лет, просто перестанет работать. Не из-за катастрофы, из-за плотин и засух, которые тихо, год за годом, ослабляют пульс Меконга. Третья река – Касикьяре. Река, которая ворует другую реку. Венесуэла, штат Амазонас. Глубокая Амазония, куда добраться можно только по реке или по воздуху. Здесь, в сердце тропического леса, происходит нечто, чего по всем законам гидрологии быть не должно. Река Ориноко, 4-я по полноводности в мире, длиной 2100 километров, в одной точке раздваивается. Часть воды продолжает идти своим путем, на север, через Венесуэлу, в Атлантический океан. А часть, от 20 до 30%, в зависимости от сезона, уходит на юг, в совершенно другой речной бассейн, в Амазонку. Канал, который крадет эту воду, называется Касикьяре. Название происходит из языка народа Якуана. Он начинается у деревни Ла-Эсмеральда на высоте 123 метра над уровнем моря. В точке бифуркации его ширина примерно 90 метров, скорость течения около 1 км в час, почти незаметно. Канал петляет через джунгли 356 километров на юг и юго-запад, постепенно набирая скорость и ширину за счет притоков. К устью, где он впадает в Риу-Негру, крупнейший приток Амазонки, ширина Касикьяре достигает 530 метров. Это уже не канал, это полноценная река, мощнее многих европейских рек. Но вся ее вода украдена у Ориноко. Перепад высот между началом и концом 32 метра на 356 километров. Средний уклон 0,09%. Представьте, вы берете линейку длиной метр и поднимаете один конец на толщину кредитной карты. Вот такой уклон, практически 0. Но этого хватает, чтобы перегонять 20-30% воды одной из величайших рек мира в другую великую реку. Европейцы узнали о Касикьяре в 1639 году, когда испанский иезуит Кристобаль де Акунья описал ее по рассказам местных жителей. В 1744 году испанский миссионер Мануэль Роман прошел канал из конца в конец вместе с португальскими торговцами и встретил по пути народ Якуана. Но картографы Европы отказывались ему верить. Река, соединяющая 2 величайших бассейна Южной Америки – абсурд. Некоторые картографы пошли дальше.
они нарисовали на картах фиктивные горные хребты между Ореноко и Амазонкой, лишь бы доказать, что связь невозможна. Горы, которых не существовало, появились на картах, чтобы скрыть реку, которая существовала. В 1800 году Александр фон Гумбольдт и ботаник Эмме Бонплан проехали 1700 километров через джунгли, чтобы доказать правду. Гумбольдт прошел Касикьяре, составил карту и опубликовал результаты. Фиктивные горы исчезли. Мир узнал, что два крупнейших речных бассейна Южной Америки связаны природным каналом, по которому можно проплыть на лодке из Ореноко в Амазонку, не выходя на сушу. Но самое интересное обнаружили в 21 веке. В 2017 году исследователи, изучавшие динамику русла, опубликовали работу, в которой показали: Касикьяре – нестабильная система. Канал расширяется, количество воды, которое он ворует у Ореноко, увеличивается. На участке Ореноко, ниже точки бифуркации, фиксируется накопление осадков, река мелеет, русло заиливается. Это классические признаки речного захвата. Амазонка медленно, на протяжении тысяч лет, пожирает верхнее течение Ореноко. Если процесс продолжится, а он продолжается, верхняя часть Ореноко полностью перейдет в бассейн Амазонки. Четвертая река мира станет короче. Крупнейшая река мира станет еще крупнее. Единственная подобная бифуркация сопоставимого масштаба – канал Торрендё в Швеции, который перебрасывает воду из реки Торне в реку Каликс. Но он всего 52 километра длиной и несет ничтожный объем воды по сравнению с Касикьяре. В масштабах планеты Касикьяре уникальна, единственная, неповторимая и до сих пор не до конца объясненная. Почему бифуркация возникла именно здесь? Почему Ореноко не запечатала утечку, как это обычно делают реки, наращивая осадки в зоне разлива? Почему процесс идет в одну сторону, а не колеблется? Ядрологи честно признают, полной модели, которая объяснила бы поведение Касикьяре, не существует. Есть гипотезы, есть данные, есть замеры, но ответа, который бы всех удовлетворил, нет. Река течет не туда, и пока никто не может точно сказать, почему она не останавливается. Ставьте лайки, если вам интересно. А мы переходим к реке, которую развернули не горы, не муссоны и не тектоника, а люди с лопатами. Четвертая река – Чикаго. Река, которую развернули, чтобы перестать умирать. 1850-е годы. Чикаго – один из самых быстро растущих городов в истории человечества. Скотобойни, железные дороги, небоскребы, десятки тысяч новых жителей каждый год. И одна фундаментальная проблема, которая убивала людей быстрее, чем город успевал их привлекать. Река Чикаго впадала в озеро Мичиган. Город брал из озера питьевую воду и туда же, в реку, сливал все – фекалии, кровь скотобоин, промышленные отходы. Вода, которую пили, и вода, в которую гадили, одна и та же. Результат был предсказуем и жуток. В 1854 году эпидемия холеры убила около 6% населения города. Потом была дизентерия, потом тиф, потом снова холера. Десятилетие за десятилетием, волна за волной, люди умирали от воды, которую пили. Город пробовал все. Построили водозаборные тоннели, уходящие на 3 километра в озеро подальше от берега. Не помогло. Течение приносило грязь обратно. Подняли весь центр города на 2 метра с помощью домкратов, чтобы проложить канализацию. Дома буквально отрывали от фундаментов и ставили на новый уровень. Гениальная инженерия. Но стоки все равно текли в реку, а река – в озеро. Замкнутый круг. В 1885 году мощный ливень смыл гигантскую массу нечистот прямо в водозаборную зону. Отравленную воду пили сотни тысяч человек. Тиф, дизентерия, холера ударили одновременно. По разным оценкам, до 12% жителей погибли от болезней в течение года. Кладбища не справлялись. Историк Дональд Миллер потом напишет: «Чикаго был самым быстро растущим городом в мире, но и самым быстро умирающим». Город стоял перед простым выбором – переехать или развернуть реку. Они выбрали второе.
Проект Чикагского санитарного и судоходного канала стартовал в 1892 году. Инженеры спроектировали канал длиной 45 километров, который должен был соединить реку Чикаго с рекой Des Plaines, притоком Иллинойса. Иллинойс впадает в Миссисипи, то есть идея была буквально такой. Вместо того, чтобы течь в озеро, река потечет прочь от него. Стоки уйдут на юг, по Миссисипи, в Мексиканский залив. Озеро останется чистым. Работа заняла 8 лет. Перемещено было больше породы, чем при строительстве Панамского канала. Тысячи рабочих, многие из которых были недавними иммигрантами из Ирландии, Италии и Восточной Европы, долбили известняк и глину день и ночь. Люди работали посменно, по 12 часов, в мороз и жару, по колено в грязи. Десятки погибли от обвалов и несчастных случаев. Но проект двигался. Город знал, от этого канала зависит, будет ли Чикаго существовать через 20 лет или превратиться в кладбище. 2 января 1900 года последнюю перемычку убрали. Вода пошла на запад. Река Чикаго, которая тысячи лет текла на восток, в озеро Мичиган, развернулась и потекла в противоположную сторону, к Мексиканскому заливу. Питьевая вода стала чистой, эпидемии прекратились, город выжил и стал третьим по величине в Америке. Но у медали была обратная сторона, и довольно грязная. Канализационные стоки Чикаго, вместо того, чтобы отравлять свое озеро, поплыли вниз по течению. Город Сент-Луис, стоящий на Миссисипи 600 километров южнее, обнаружил, что его питьевая вода вдруг испортилась, и подал в суд. Разбирательство дошло до Верховного суда США. Сент-Луис проиграл. Суд решил, что Чикаго имеет право защищать здоровье своих граждан. О здоровье жителей Сент-Луиса суд промолчал. Река потекла в новую сторону. Проблема не исчезла, она просто переехала. Пятая река – Сент-Джон. Река, которую разворачивает океан дважды в день. Канада. Провинция Нью-Брансвик, Атлантическое побережье. Здесь, где Апалачи подходят к океану, течет река Сент-Джон, 673 километра через леса, долины и фермерские угодья. Она начинается в штате Мэн, в США, пересекает международную границу и идет через всю провинцию на юго-восток, собирая десятки притоков, разбухая от снеготаяния весной. Река серьезная, полноводная, рабочая. По ней сплавляли лес, возили грузы, строили города на ее берегах. И вот, пройдя почти 700 километров, река доходит до города Сент-Джон, самого старого инкорпорированного города Канады, и попадает в узкое скальное ущелье, прорезанное в породах возрастом более 500 миллионов лет. За ущельем залив Фанди. И здесь начинается то, ради чего стоило снимать это видео. Залив Фанди – место с самыми высокими приливами на планете Земля. Разница между уровнем воды в прилив и в отлив достигает 15 метров. Это высота пятиэтажного дома. 2 раза в сутки, каждые 12 часов и 13 минут, залив поднимается и опускается на эту чудовищную величину. Миллиарды тонн воды входят и выходят из залива с силой, которую невозможно остановить. Река Сент-Джон впадает в этот залив через узкое горло шириной менее 100 метров. Когда прилив низкий, река делает то, что делают все реки – течет в океан. Вода рвется через ущелье, ударяется о подводный скальный уступ на глубине 11 метров и обрушивается вниз серией мощных порогов. Водовороты крутятся в обе стороны, белая пена закрывает поверхность, грохот слышен за сотни метров. Река буквально прыгает через скалы в залив. Потом прилив начинает подниматься, океан давит, река замедляется, пороги стихают, и наступает момент, который местные называют slack tide – мертвый прилив. Примерно 20 минут река стоит абсолютно неподвижно, ни туда, ни сюда. Океан и река уравновешены в идеальном противостоянии. Вода лежит как стекло, тишина. 20 минут. И потом залив пересиливает. 8,5 метров прилива в Сент-Джоне поднимает океанскую воду выше уровня реки. Соленая вода вламывается в ущелье и продавливает реку обратно. Пороги возобновляются, но теперь текут в обратную сторону, вверх по течению, против себя самой. Те же водовороты, та же белая пена, тот же грохот, только все наоборот. Река течет вспять.
Это Reversing Falls, реверсивные пороги Сент-Джона. Они происходят дважды в день, каждый день, 365 дней в году, с тех пор, как океан и река существуют в этом ущелье. И что поразительно, жизнь приспособилась. Каждый год через эти пороги проходят мигрирующие рыбы – шет, гаспара, которые ждут 20-минутного окна мертвого прилива, чтобы проскочить ущелье. Рыбы знают расписание лучше многих людей. Камни под водой настолько древние, что геологи нашли на одном берегу породы, которые когда-то были частью Африки, а на другом – породы из Южной Америки. Два континента столкнулись 500 миллиарда лет назад и оставили шов прямо под порогами. Река разворачивается над могилой древних континентов. Лодки могут пройти через ущелье только в те 20 минут мертвого прилива. Рассчитать их просто. Прибавьте 3 часа 50 минут к времени отлива, получите нижний слэк. Прибавьте 2 часа 25 минут к времени прилива, получите верхний слэк. В любой другой момент пороги слишком мощны, и неважно, в какую сторону они бушуют. Остановитесь. Посмотрите, что мы увидели. Амазонка – крупнейшая река планеты, которая развернулась на 180 градусов, потому что из-под земли поднялись горы, а под ними сдвинулась мантия. Тонле-Сап, которая дважды в год переключает направление и кормит 15 миллионов человек, но может остановиться из-за плотин на Меконге. Касикьяре, которая тихо, километр за километром, ворует одну великую реку для другой, и картографы 200 лет рисовали горы, лишь бы не признавать ее существование. Чикаго, которую люди повернули лопатами и взрывчаткой, чтобы перестать пить собственные нечистоты. И Сент-Джон, которую океан толкает обратно каждые 12 часов над швом между двумя древними континентами. 5 рек, 5 направлений, которые оказались неправильными. Или правильными, но не в ту сторону. Общее у них одно. Все они ломают простую школьную уверенность в том, что река – это просто вода, текущая с горы к морю, сверху вниз. Просто и понятно. Нет, не просто. Вода на этой планете делает то, что хочет. Она разворачивается, раздваивается, уходит в другой океан, поднимается обратно, меняет правила. Иногда на это уходят миллионы лет, иногда 12 часов, иногда 8 лет строительства и больше грунта, чем при прокладке Панамского канала. Но результат один – река течет не туда, куда вы ожидали. И вот что стоит запомнить. Мы привыкли думать, что география – это что-то неподвижное. Горы стоят, реки текут, океаны лежат. Но на самом деле все движется, все меняется. Континенты дрейфуют, горы растут и рушатся, реки разворачиваются. То, что кажется вечным, на самом деле просто медленное. Амазонка текла в Тихий океан, а теперь в Атлантический. Касикьяре однажды полностью поглотит Верхний Ореноко. Тонле-Сап может перестать разворачиваться при нашей жизни. А река Чикаго уже доказала, что если людям надоело умирать, они могут развернуть воду голыми руками. Ничто не вечно, даже направление реки. И если вы когда-нибудь стоите на берегу и думаете, что знаете, куда течет вода, просто вспомните эти 5 историй, потому что вода знает лучше. Напишите в комментариях, какая из 5 рек удивила вас больше всего. Если было интересно, ставьте лайк и подписывайтесь. Таких историй еще очень много, а мы только начинаем.